Всем шо, друзья, с вами Хэдшот. И сегодня я поеду в Саратов. Постараюсь снимать дорогу почаще. Сразу извиняюсь за музыку. YouTube по-любому кинет авторские права на видео из-за музыки. Пока что я нахожусь в городе и постараюсь снимать дорогу почаще. Поеду я на машине Лада Калина 2 Универсал. Ну, в принципе, по погоде должно быть все нормально, но небо как бы не очень, оно какое-то темновато-черное, такое пылище, ветрище. Теплые вещи я взял с собой. Поеду я на, получается, сегодня суббота, стоп, сегодня пятница, получается. В пятницу я уеду, то есть сегодня вот я почти стою в городе, а скоро выйду. А потом я приеду только в воскресенье. Ну, увидимся в дороге. Ребят, я еще раз извинюсь за за звуки, которые могут происходить. Там ветер дует в окошко, просто на улице хоть и пасмурно, как я вам показывал, почти пасмурно, как-то ветер, но все равно на улице жарко, солнышко вон все равно светит. Еще раз извинюсь я еще за разговор, который могут прозвучать между моим дедушкой и папой. Сейчас мы заедем на заправку и будем выезжать из города. Дальше я отснимусь, как мы будем на заправке. Мы выдвинулись из города. Заехали через сюда. Мы сейчас в Махально уехали. Километров. Помнишь, где это? В лагере Солнечной долины я был в прошлом и в позапрошлом году. Направо останется. Блогер видео. Где поворот-то? Вижу. Если будет видно. Не очень-то и видно.
Елюзань, Нижний Елюзань. Надо было здесь мы поднимались, блядь. Одни дома сгоревшие. Пинки называется. Надеюсь, будет что-нибудь видно. ГК Камешкил. Который... А? Там рекой не пахло.
протирать еще надо. Ребят, мы проехали 1/3, и вот как стал выглядеть передний бампер. Грязь? Почти так же выглядело лобовое стекло. Смотри, телефон твой в окно. Да. Ребят, погода стала хуже, но утром она ожидала лучшего. А в данной ситуации идет дождь. В данный момент, друзья, дождик до сих пор продолжается, и мы минут через 10 заедем на скат. Его протирать еще надо. Ребят, мы проехали 1/3, и вот как стал выглядеть передний бампер. Грязь? Почти так же выглядело лобовое стекло. Кря-кря-кря-кря.